Гусик, дорогой, я тебя искренне поздравляю с твоей победой. Не расслабляться, потому что впереди еще много-много работы предстоит. Спасибо твоим родителям, папе, в частности, за то, что он душой и телом за тебя очень сильно болеет. За вас, вернее. Поэтому я тебя еще раз поздравляю. Вот с пистолетом. Молодец. Так держать.